можно бежать домой? Давайте побежали домой быстро, пока туда сосед не пришел. Так. Все, я пробежал домой, ура. Всім привіт ви на каналі Синг Плей. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру з букву Сусіда. Ви розпочнемо. Сьогодні ми з вами пройдемо в цій грі знову 6 лінії, як і в прошлий раз. Так. Наша зараз задача, що у нас треба зробити. Так. Нам зараз задача це треба вкрасти у сусіда.

блин он, он вот так не так от меня не отстал Давай, убегай отсюда. Вс, ми пошли седьмой рівень. Короче, друзья, я пройду 8 рівень, короче, идемо на заднюю дверь сусіда. беремо ключи и тропы открытую всю дверь. так. Не открывай. мы ее открыли. Теперь у нас наша задача все украсть у него ноутбук и разбитый 4 века. Так, а. Уже в принципе можно развивать чешу. Так быстро. Ладно. И в принципе это все в серии. Я просто разобью 4 виконы. Дай буду закачувати, давайте уже зможем тут. Так, ось це треба тропо розбитый. Тут троп розбитый. Вот все. можно бежать домой? Давайте побежали домой быстро, пока туда сосед не пришел. Так. Все, я пробежал домой, ура. Короче, друзья, я нашел какие-то ключи, нажал прямо из Не знаю, типа, двери Душу для каты. это и был доверие так теперь наша задача найти красную лампу сюда она кстати так быстро я нашел ну все это да, красная лампа я хочу ее забрать и сюда. Или это не так красная лампа подождите красная лампа. Сюда на стиль. Походу не так красная лампа. Я не знаю. Так. Ладно, я найду и то воспользуюсь. И все, друзья, я нашел красную лампу. Ура. Теперь я могу... Там Сосед я видел, когда его обойти. Вот все, мы бежим теперь сюда. Ух, есть. Ну, это так было жестко, что что него не на него попался. Так, все, я, я пришел до дома, вниз всю красную лампу. Ну, я ведь вниз. Хорошо, лампи, Друзья, это такая микропауза, короче. У меня появился новый телеграм-канал. Я на ньому буду знімати відео. Якщо хочете підписатися, то він у мене в коментарях і в дописах є. На цьому все. Дивіться далі відео. Так, а в смысле, это, що не так ресна лампа була? Коротше, друзі, оказалось, что що я правильно за лампу просто ЛР. Наверное... и по правильному пути прошел все, вот все. Теперь можно разбивать четыре и и прием на само уже что пройду все Там сосед давайте, а соседа подальше уйдем а то он увидит еще как я опа его разбиваю. Так, первое, второе, и Надо где-то зайти. Ну, бери. Все. все, бежим теперь назад на заголовный ну, урок. все, где-то хом. Я думал, бутылка можно убрать, а просто так убежим и все. Так, бежим до себя до дома и мы пройдем с вами церию. Да, за мной даже там никто не сходил. Да, мы все прошли цели. Синьо. Мне сначала вообще надо было, да, отнести пріашки достигу до дому. Ну ладно. Так, це не зараз піч. Сюда до мене ніхто не хорошо. Осталось. Все, осталось. можно идти, брать один красный стилейст, но я не знаю, дэвин я вообще фаршировал с лучшей широтой, красный стилейст. Я без понятия о нём могу говорить, конечно. Главное мне сейчас присуседа напасть, он там, как раз на втором этаже ходит. эти покрасность делается, а типа такие покрасности Не знаю, я это сюда за красности на стене, нет. Ладно, давайте на давай, всякий случай его отнесу домой. Смотрю. все бывает уже сбегать из его дома я надеюсь я правильно сделал, сделал стильщик если нет то придется возвращаться давай ну вроде бы это Ну, я не помню чтобы там другие были столы я только такие помню не это не то что... Короче, друзья я напоминаю, как пройти 10 ривень я Уже той красив стул, ты ну, в, в, в цьому доме, но я его наверх не можу найти. я не знаю, а почему що я уже так спирал еще, я его не можу найти. Когда же уже в интернете, в лист там тоже не уговор, как говорится, я не разумный. Поэтому, ладно, давайте на цьому видео заканчиваем. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите какие-то комментарии. И всем пока-пока, побачимся.